Блин, ребята, что это было? Ой, в прошлый раз у меня так болела опять голова. Блин, кто скажет, что случилось вообще со мной? Я только что спала, у нас, блин, ночь. И я услышала такие стуки, блин, я теперь не пойму, или это в двери, или это в окно, что это, вообще не знаю. Вы слышите это? Блин, я живу на первом этаже, это просто жесть. Ой, как же я хочу, чтобы я жила где-то повыше, хотя бы на этаже третьем. На каком этаже живете вы? Напишите в комментариях. Блин, капец. Я опять одна сегодня дома, вообще одна. Блин, Андрей на работе ночью. Представляете, я, наверное, сейчас свет включу, потому что меня так плохо видно. Блин, так боюсь, мне так страшно. Вот так уже лучше. Короче, я проснулась от того, что такой грохот, такой стук именно в окно. И то, что у меня первый этаж, это очень опасно. Никогда не живите на первом этаже. Это очень-очень стрёмно. Блин, тут какая-то записка. У меня еще и окно было открыто. Фу, я вам сейчас ее покажу. Это вообще такой ужас. Смотрите, это записка. Фу, что это? Сейчас открою ее. Смотрите. Кто разбирается, это кровь или что? Там еще что-то написано на ней. Я вам сейчас вот так вот покажу. Кто в этом хорошо разбирается, пишите в комментариях. Что там написано? Тебе. И в конце нет. Как думаете, что там написано? Тебе нет. Я не знаю. Блин, ну что мне делать? Ну вообще. Кошмар. Вот эта записка, она так стрёмно выглядит. Я просто в шоке. Если это кровь, это просто... Я просто в шоке. Смотрите. Тебе нет. Это что может быть? Пишите срочно в комментариях тебе. И второе слово на нет. Все, блин, я точно переезжаю. Это уже вообще... Это просто уже невыносимо. Я только что спала, мне даже спать стрёмно здесь. Вообще это ужас. Если это этот сосед, мне просто или вызвать полицию, или что мне сделать, смотрите. Я сейчас позвоню Андрею или Андрея вызвать с работы, чтобы он приехал, и это все у меня, конечно, на голове, да, такой вот тарарам. Это потому что все только потому, что я спала. Я больше никогда окно не буду открывать на первом этаже. Здесь может все кто угодно сюда залезть. У меня даже нету на окнах решеток. Представляете вообще? Ой, я уже не знаю, что делать вообще. Тебе нет. Что за тебе нет, блин? Кому такое кто-то уже присылал? Пишите в комментариях. Это просто стрём. Ребята, я не знаю, что делать, правда. Нужна только ваша помощь и поддержка. Пишите в комментариях, что мне делать. Я в шоке, просто в шоке.